Всем привет! Если у вас квартира из старого жилфонда, то помимо кривых стен вам достались еще, скорее всего, скрипящие полы. Я перепробовал несколько различных способов и хочу вам показать, как сделать так, чтобы полы не скрипели наверняка. Помимо скрипа вы уберете волнообразность покоребленных досок и получите ровное основание для напольного покрытия. Итак, что мы имеем? Половая доска крепится к лагам, лежащих на бетонных плитах и выровненных в горизонтальной плоскости с помощью прокладок. Со временем, по ряду причин, таких как большое расстояние между прокладками, их смещение, изменение геометрии дерева, пол под весом человека прогибается, образуя скрип. Первым делом нам надо прижать лаги равным анкером к бетонному полу. Для этого надо сначала найти лагу. Сделать это просто по местам крепления гвоздей либо саморезов. Теперь надо определиться с длиной анкера. Сначала нам надо узнать расстояние от верха доски до бетона. Если есть щели в полу, то это очень просто сделать с помощью линейки. Замерив в нескольких местах и прибавив к этому значению 2-3 см для крепления в бетоне, мы получаем нужную нам длину равного анкера. Если таких щелей нет, то можно просверлить несколько отверстий с помощью проволоки либо штангенциркуля, произвести те же самые измерения. Я рекомендую использовать анкер диаметром 10 мм. Если доска достаточно плотная и твердая, то можно и 8 мм. Если же ваши доски совсем уж рыхлые и дряблые, то это способ крепления лаг вам не подойдет, так как головка анкера будет проваливаться в доску, не прижимая лагу. Можно, конечно, поэкспериментировать с шайбами, но я так не пробовал. Следующим шагом мы определяем места крепления. Я рекомендую первый анкер крепить в сантиметрах 30 от стены, дальше шагом 60-70 сантиметров. Большой шаг сильно большие пролеты получаются, маленькие сильно трудозатратно и малоэффективно. Разметили эти места. Доску и лаги просверлим сверлом по дереву, дальше забуриваемся в бетон, что важно, сантиметра на 1,5-2 больше выбранной вами длины анкера. Это легко сделать с помощью отметки на буре. Будет совсем не лишним выдуть осевшую в лунки пыль с помощью шланга или трубки меньшего диаметра. Это делается для того, чтобы вашему анкеру было куда опускаться, когда он прижимает лагу. Ну и последняя тонкость: крепить лучше начинать с середины лаги к краям. Когда мы закончили с анкерами, прокручиваем каждую доску саморезами. Саморезы закручиваем так, чтобы они стремились прижимать выпуклые части доски. Злоупотреблять этим не надо, потому что если вы набьете в небольшой участок доски кучу гвоздей и закрутите ряд саморезов, вы таким образом ее только прославите. После этого крепим подложку. Толщина принципиально не важна, так как она все равно не скроет такую сильную деформацию досок. Она служит только для исключения прямого соприкосновения фанеры и досок. Для удобства я ее креплю степлером, стараюсь попадать в утопленные части доски. Положил первый лист. Учел сразу зазоры и геометрию последующих листов. Прихватил его на 2 самореза. Сейчас его размечу, чтобы не попадать в щели или края доски, и начну прокручивать от центра к краям. Вот так выглядит первый закрепленный лист. Перед тем, как прокручивать его, я его засверлил сверлом чуть большего диаметра, чтобы его лучше прижимало к доскам. Сразу говорю, что фанеру я всю проолифил и дал просохнуть. Толщина листов должна быть не менее 10 мм. Вот так выглядит законченный вариант. Зазоры между листами 2 мм. Для удобства я использовал крестики для укладки кафеля. Последующие листы надо прокручивать не от центра к краям, а от места стыка с выставленным зазором, чтобы сгонять волну с листа. 2 мм это зазор, который я оставлял, так как работал в неотапливаемый период. Если вы будете монтировать листы в отапливаемый период, оставляйте зазор побольше на расширение. Так как это коридор, здесь было много фигурного вырезания. В комнатах было бы попроще. Подложку вдоль стен лучше подрезать, чтобы в случае затопления
вода не растекалась по ней под фанеру. Ну, в принципе, и все, что я хотел вам показать. Надеюсь, это будет вам полезным. Пока.